Алсу, столкнулся с такой ситуацией этим летом, да, вот некоторые мои знакомые собирались строиться, но были вынуждены отказаться от своих планов, потому что цены на стройматериалы, в частности на древесину, выросли настолько вот неимоверно в разы. 3 раза, говорят, да. Да, и вроде бы лес свой, и меньше его не стало, вот так. Ну что значит меньше его не стало? Руслан, а сколько лесов горело этим, прошлым летом? Ну, они же не все их еще сгорели. рубят. Мы скоро вообще без деревьев останемся, Руслан. Ну, Алсу, как бы это парадоксально не звучало, но лес для того и растет, чтобы потом его рубить. И лес – это важнейшее природное богатство, которое при грамотном использовании должно приносить немалый доход. Конечно, вопрос в чем? Насколько рачительно и грамотно мы его используем. Это да. Давай попробуем сегодня в этом разобраться. Руслан, вот именно при грамотном использовании. Давай сначала посмотрим сюжет Тимура Давлетова, который съездил в Белорецкий район. Он нам покажет сейчас, как себя леса чувствуют после ураганов и пожаров. Давай посмотрим, что они там сняли. С неба осенний лес в Белорецком районе словно цветастый женский платок с выжженными дырами. В темных провалах лежат обугленные тела многолетних берез и сосен. Результат летнего пожара, в котором погибли тысячи деревьев. В этом году к плачевным последствиям от огненной стихии прибавил еще и ураган. Еще одно стихийное бедствие, которое обрушилось на село Овзяно, это ураган. За несколько минут сильный ветер повалил сотни многолетних берез и сосен. И это только на этой стороне горы. Всего же ущерб зеленым насаждениям был нанесен на участке в 120 гектаров. Леса Белорецкого района этим летом вспыхивали то там, то здесь. Эти кадры с тушения пожаров на инзерских зубчатках словно из фильма «Апокалипсиса». Местами почва выгорела дотла. На месте деревьев обугленные столбики. МЧС, пожарные, лесники и волонтеры, пытающиеся днем и ночью из последних сил спасти лес. Жуткая картина на сотнях гектаров. Было много пожаров, порядка 63 пожаров на территории нашего района. Пришлось так вот активно поработать здесь всем. Совершенно разные ведомства. Конечно, для того, чтобы они работали слаженно, для этого нужны, я считаю, что вот сейчас в это время и в зимнее время нужны учения, которые бы нас полностью бы организовали, и каждый бы знал, что он действует в определенной ситуации. Конечно, это, я считаю, здорово очень поможет нам в дальнейшей работе. Осень для лесного хозяйства – это время, когда подсчитывают убытки и планируют, как их возместить. На месте поваленных и сгоревших деревьев должны появиться новые. По всей республике в лесничество готовят саженцы. По новому российскому закону со следующего года высаживать в лесах должны растения с закрытой корневой системой. Для такой рассады нужны теплицы. В Серлянском лесничестве уже начали над этим работать. В небольшой теплице растут и ждут высадки 4000 сеянцев. Если с открытого грунта брать саженец, то он, получается, мы его сажаем как корешок, а это, получается, материнской землей. Вот из-за этого, то, что уже корень прижился, ему легче войти в пору и прорасти. На арендованных у государства территориях, где рубят лес, восстанавливать его обязаны сами арендаторы. Согласно лесному кодексу, главное, высаженное растение должно прижиться. Эффективность восстановления тщательно контролирует лесничий. А вот по деловой спелости дереву нужно минимум 50 лет. Его сможет использовать только следующее поколение. Сажать приходится больше в связи с тем, что потери на засуху даются, на приживаемость сеянцев. Все зависит тоже от погодных условий. Поэтому приходится не только нести убытки, но и из-за того, что приходится подсеивать. Осень, лес остыл и листья сбросил. Честно говоря, осень – самое подходящее время, чтобы поговорить о лесном хозяйстве, важнейшей части окружающего мира. Подсчитать убытки от летних пожаров, ураганов и шелкопрядов, провести санитарную очистку, высадить молодняк там, где лес был изъят человеком для своих нужд. Лес и его экология волнуют каждого жителя республики. 40% территории региона покрыто зелеными насаждениями. И понятно желание людей и сохранить это богатство, и пользоваться им в повседневной жизни. Как удалось справиться с лесными пожарами, почему древесина так резко подорожала в этом сезоне, как климат и вредные насекомые за последние 2 года повлияли на состояние леса. Кто-то видит за деревьями бурелом проблем, а кто-то просеку возможностей. Как идет восстановление нашего зеленого массива и каков экономический потенциал у лесного хозяйства Башкирии. Эти и другие актуальные вопросы обсудим сегодня в прямом эфире программы «Честно говоря» вместе с Алсу Сликаевой и нашими гостями. Итак, представлю их. Ильгиз Фаткуллин, заместитель министра
министра лесного хозяйства Республики Башкортостан. Василий Мартыненко, директор Уфимского института биологии УФИЦРАН, доктор биологических наук, лесовод по образованию, ну и по призванию. И Владимир Канибер, председатель Ассоциации лесопромышленников Республики. Здравствуйте, уважаемые гости. Добрый день. Тема, на которую мы сегодня собрались обсудить, она очень актуальная, очень важная. Прошедший год был очень непростым, да, Ильгиз, и лесные пожары, и ураганы. Как они сказались, эти стихийные бедствия, на состоянии лесного массива, лесной отрасли республики? Да, действительно, у нас пожароопасный сезон в текущем году для республики был непростым. У нас, как вы знаете, более 450 очагов возгораний было зафиксировано, 15 тысяч с лишним гектаров пройдено огнем. Было задействовано у нас более 11,5 тысяч человек при тушении пожаров, 3000 единиц техники. Но сказать однозначно, что вся пройденная площадь и вся древесина погибла, сегодня, наверное, будет неправильным, потому что сегодня ведутся работы лесопатологами, оценивается ущерб, и те площади, которые действительно они прогорели и уничтожены или погибли, там будут назначены лесовосстановительные мероприятия. Ну, мы все помним прекрасно, как этим летом там были брошены какие значительные силы и средства, привлекались и крупные промышленные предприятия для тушения, для борьбы с лесными пожарами. Хватает ли системе Минлесхоза Республики своих сил и средств для того, чтобы бороться с этим? Ну, очевидно, что не хватает. И что с этим делать? Ну, на сегодняшний день, согласно того норматива, который мы сегодня работаем по программе, федеральной программе сохранения лесов, у нас обеспеченность техникой лесопожарного формирования по республике составляет 87% и более. Но ежегодно, конечно, техника часть списывается, дополняется, и к 2024 году у нас поставлена задача обеспечить 100% оснащение техникой. На сегодняшний день та техника, которая имеется, она в принципе достаточно. Но учитывая... Но требуется усиление. Да, усилие. Вы знаете, что и по поручению главы республики в этом году было использована тяжелая техника. Мы знаем, что и было поручение президента Российской Федерации об укреплении этой работы и дополнительном выделении средств. Да, потому что лесные пожары бушевали по всей стране. В продолжении темы последствий стихийных бедствий. Василий, скажите, пожалуйста, как это сказывается на лесовосстановлении и состоянии леса? Как оцениваете Насколько это вообще критично? Работу? Ну, пожарных? насколько это критично. Наверное, я скажу, что простых сезонов не будет. Количество ураганных всяких явлений будет со временем возрастать, что связано вообще просто с изменением, глобальными климатическими изменениями, течением воздушных масс там и так далее. Ну, а пожары... Ну, в общем, легкой жизни нам ученые не обещают. Да, пожары здесь в лесу они всегда были и будут. Вопрос, в каком объеме. В советское время, при советской системе лесного хозяйства, таких пожаров, конечно, которые сейчас есть вообще на территории России, их не было никогда. Поскольку советская система, она была очень хорошо продумана, и в лесу были лесники. Сейчас в лесу лесников нету. А где они? Отрасль была очень сильно оптимизирована. Когда я работал в Бирском лесничестве, у меня было 10 лесников, 3 мастера леса, значит, рабочие там и так далее, на 10 тысяч гектар. На 10 тысяч гектар. У меня лесники знали каждую палку в лесу. Ильгиз Дороги Романович, все содержались и так далее. Ну, вы скажите, это была, так и да, есть? вы скажите, А да, сейчас, это была реформа там лесной отрасли, единицы. По пальцам можно посчитать, сколько во всем лесхозе осталось людей. И тут не министерство виновато. Министерство, оно вынуждено работать в той, так сказать, плоскости, тех условиях, которые есть. Да. По состоянию лесной отрасли мы обязательно к этому еще вернемся. Продолжая тему последствий. Как это сказалось на экономике леса, на промышленниках? Я имею в виду пожары лесные этого года. Ну, я хотел бы немножко другое сказать. Вот мы говорим пожар, да? А вопрос коллегам из Министерства лесного хозяйства. А какой ущерб был нанесен в этом году, на сегодняшний день, этими пожарами? Ну, Владимир Викторович, в принципе, ущерб, конечно, он сегодня мы в суммарном порядке, если полностью считать, конкретную сумму сказать пока рановато. Мне кажется, на сегодняшний день, пока в ближайшее время у нас лесопатологи проведут общее обследование, тогда можно будет... Нет, на сегодняшний день есть методики, которые утверждены вами. Да? Я знаю цифру, 25 миллионов рублей, 30 миллионов рублей. А теперь, если взять
вот тот лес, который мы говорим круглый, сколько он стоит, а потом его разделить и умножить, что называется, да, сколько же это в бревнах А вы будет к чему- эти 30 к чему ведете? Да, к чему миллионов. ведете? Оказывается, горело 15 тысяч этих вот гектар, правильно? 15 тысяч гектар, да? Делим на 100, получим количество квадратных километров. А теперь мы посмотрели, сколько это в процентном отношении к расчетной лесосеке, сколько это? 0,2%. Ну, проверяем. Это что? Это трагедия? Это год такой жаркий, засушливый. Поэтому мы говорим, что пожары, приведу цифру по стране. В 18-19 год в России, во всей России леса добыли, что называется, переработчики, 213,2 миллиона кубических метров. Так. А сгорело а 313. Значит ли это, вот то, о чем мы сейчас говорим, 313 что, Да. Василий, да, то, что силы и средства, в том числе и денежные, и финансовые, ресурсы, которые бросаются на тушение лесных пожаров, они обходятся государству дороже, чем, во-первых, профилактика. Если бросили на добычу это леса, он бы, может, и не сгорел. Это уже же добыли отвлечение его. громадных ресурсов, и люди, и техника, и средства. Ну, мы обязательно этот разговор обязательно продолжим. Да, да? еще мы говорим о том, что у нас характер территории, у нас горы. Там просто невозможно. Труднодоступные Оно места. будет гореть и будет гореть, никуда не денется. То, о чем говорил Василий, да, что гораздо дешевле содержать, там, я не знаю, сколько положено лесников было в советское время, чтобы они предупреждали, профилактировали эти лесные пожары, чем потом их тушить. Кадры Видимо, об этом порезали, речь. их нету, людей. Мы обязательно вернемся к нашему разговору. Ну, лес – это не только древесина, это чистый воздух, туризм, ягоды, грибы, животные, целый окружающий мир. Поэтому важно следить за правильным балансом всей экосистемы, где все взаимосвязано. Давайте послушаем авторитетные мнения по этому поводу и обсудим. Сегодня мы имеем, конечно, в большей, конечно, степени это дикий туризм, с которого район мало получает какой-то пользы. Наверное, даже больше получает грязи там и засоренности в лесах. Конечно, это все надо брать под контроль. Думаю, что мы сможем все-таки сохранить именно наиболее интересные места для посещения туристов. У нас их очень много. И здесь, конечно, предстоит очень большая работа, но радует то, что мы ее начали уже. Что касается состояния лесного хозяйства, оно, по большому счету, не хуже, чем в других регионах. И мы этим откровенно, так сказать, гордимся. Но это не значит, что картинка идеальная. Сегодняшний год, сегодняшнее лето, прошедшее, с его пожарами показало, так сказать, проблемы, связанные с дефицитом финансирования противопожарных мероприятий. Здесь, знаете, я немножечко позволю себе вольность, но вот когда, например, в июле месяце наши доблестные волонтеры начинают сажать лес, а температура воздуха под 30 градусов, но это выглядит, мягко говоря, неубедительно. Вообще в практике лесного хозяйства и в практике лесовосстановления есть очень четко регламентированные вещи. Когда посадочный материал используют только тогда, когда природно-климатические условия соответствуют, и эффект, и эффективность вот этих мероприятий стремится к максимально высоким значениям. Это осенняя посадка леса, а весенняя – это небольшой промежуток времени, короткий промежуток времени. Нельзя смешивать, на мой взгляд, это ключевая моя, так сказать, мое понимание, моя мысль, нельзя смешивать пиар-акции с конкретной рабочей программой и рабочими вопросами. Очень большие площади, пройденные огнем, не сгоревшие, но пройденные огнем, это важно. При этом, несмотря на аномальную погоду, и реально аномальная погода была и в Республике Саха-Якутия, и на территории Уральского федерального округа, Приволжского федерального округа, и в Башкирии в частности, республика, значит, неплохо выступила. Хоть площадь пожара и выше, чем прошлогодние, но недопущенный переход огня на объекты инфраструктуры, недопущенный переход огня в населенные пункты. То есть сверху было хорошо, мы оценим положительно итоги этого года по Республике Башкирия. У нас реально много еще проблем в лесном хозяйстве. Конечно, подготовка к пожарам – основная из них. Традиционно зимой мы ремонтируем технику оборудования, осенью делаем противопожарные мероприятия, разрывы, минполосы и другие мероприятия.
Ну, если кто из зрителей не успел прочитать титр последнего выступающего, то это был Иван Советников, главный по лесу в масштабах Российской Федерации, руководитель Федерального агентства лесного хозяйства, на минуточку. Мы его снимали, когда он был недавно в Уфе. Это эксклюзивный комментарий. Ильгиз, тут уже прозвучало такое словосочетание, как расчетная лесосека. Давайте поговорим об этом. Уже и о восстановлении, и об экономике. Ну, коротко, что это такое? Сколько гектаров, кубометров древесины убывает, сколько мы должны добывать для сохранения вот этого баланса? Ну, у нас общий объем древесины, который мы имеем в республике, более 780 миллионов кубометров. Из них расчетная лесосека – это порядка, ну, чуть более 10 миллионов кубометров. Но это в год сколько коротко для тех, кто, может быть, не в теме. Что такое расчетная лесосека? Расчетная лесосека – урожай, годовой урожай. Это урожай. Тот объем древесины, который можно ежегодно вырубать. Тот урожай, который можно собрать. Да. Но, к сожалению, у нас, то есть по республике пока наблюдается порядка только треть, 30% мы из этого объема у нас осваиваем. Я прошу прощения, но вот насколько мы понимаем, если урожай не собрать, он погибнет. Ну, здесь, наверное, в лесном хозяйстве немножко другое. Он остается, он превращается в перестойный, низкосортный, и ухудшает экологическое состояние леса. Вот так, наверное, правильно было выразить. Ухудшает или Более улучшает экологию? Ухудшает. Да. Да. Поэтому в этом направлении. Но у нас как таковой породный состав древесины в лесном хозяйстве, то есть основные лесообразующие породы, которые у нас имеются, это береза, осина, липа, да? А вырубаются в основном у нас хвойники. И вот в этом отношении тоже есть вопрос. И доля у нас перестойной древесины в связи с неосвоением расчетной лесосеки, она ежегодно увеличивается, к сожалению. И к сожалению. Да, и уже общая доля достигает до 60%. Владимир Викторович, ну вы скажите, почему не пользуетесь-то? Вон сколько, оказывается, дают, почему не вырубают? Начнем с того, что расчетная лесосека – это как срок произрастания леса хвои по нашим климатическим условиям, есть такое понятие бонитет и все остальное, 80 лет, чтобы он был спелый хвои. 80 лет. 80 лет, да. Береза там может хорошая быть 60-70. продолжительность человеческой жизни. Естественно, да. Теперь мы говорим, что из расчетной лесосеки, которая у нас 10 миллионов, миллион всего хвои. У нас лес очень плохой. Очень плохой. Береза гнилая, осина гнилая. И у нас в основном все знают, что делать с хвоей. Ее пилить и куда продавать, девать. А все остальное не знают, куда девать. Вот, слава богу, кроношпан появился, который как раз вот эту березу и осину принимает. Знаете, и честно и говоря, делает очень для нечасто истории. приходится слышать в республике, слава богу, появился кроношпан. Я говорю, слава богу. Почему? Потому что это почему, кстати? самое перспективное направление. Самое перспективное. Вот я мировые оценки смотрю, куда идет древесина, на какие рынки, что. И поэтому мы говорим, Чикагская биржа, там, Айс, это лондонская биржа, там, гонконгская биржа. Там котируется продукция. Владимир, мы правильно понимаем, что нам, Минлесхозу республики, нужны предприятия, промышленники, которые потребляли бы низкосортную древесину? Перерабатывали. А потребитель тот, который деньги дает. И мы эту продукцию меняем на деньги, делим в республике и еще в федеральный бюджет отдаем. Понятно, спасибо, Василий Борисович. Да. Что-то как-то очень обидно про низкосортный лес-то. Что на лесе надо зарабатывать, и расчетную лесосеку по возможности надо выбирать. Другое дело, что действительно у нас идет очень сильный перекос. Мы выбираем хвою, хозяйственно ценную по древесину, а береза, осина как была, так и остается. Вот. А эта проблема очень серьезная, потому что мы газифицировали самые отдаленные деревни, и теперь дома не топятся березой и осиной, да? Только на баню используются эти дрова. Вот. И с этим надо что-то делать. Кроношпан, когда он планировался к строительству, я выступал за то, чтобы этот завод был, но только он не должен был быть в Уфе. Вот это была большая ошибка, что его построили в Уфе. Его как раз нужно было в горнолесной зоне строить. Почему? Чтобы перерабатывать именно древесину березы и осины, а не липовую древесину, которую сейчас они перерабатывают в основном. Мы просто сейчас акцентируем внимание на кроношпане, но есть же и другие предприятия, есть другие переработчики, есть другие предприниматели. Ну, нет, таких мощных, как кроношпан, конечно, даже близко нет. Такого объема потребления они могут обеспечить. Да? Мы обязательно вернемся к нашему... Мы обязательно вернемся к нашему разговору буквально через несколько минут, а сейчас рекламная пауза. Не переключайтесь.
Так, Руслан, а с последствиями от пожара все более-менее понятно. На конечную стоимость древесины они не влияют. Что влияет тогда? Мы еще об этом должны поговорить. Слушай, я неоднократно слышал объяснения, все кивают на какие-то мировые цены. Так ли это, я не знаю. Но я знаю точно одно, что какое раздражение вызывает у людей то, что они живут рядом с лесом, но воспользоваться им не могут. Это да. Руслан, еще есть время, давай обсудим это. Давай. Не переключайтесь. Смотрите во второй части программы. На самом деле у нас производство практически безотходное. Вчера, сегодня и завтра лесного хозяйства Башкирии. Во всем мире резко вырос спрос именно на товары сектора «Сделай сам». Последствия пожаров, экологию леса и кто зарабатывает на древесине. В прямом эфире БСТ, программа «Честно говоря». Сегодня мы обсуждаем экономику и экологию лесного богатства республики. Цены на стройматериалы из древесины этим летом взлетели, причем резко и для многих неподъемно. В нашем выпуске мы постарались разобраться, почему это произошло. Наш корреспондент Тимур Давлетов в Белорецком районе обследовал не только места погибшего от природных стихий леса, но и побывал на делянках и производствах. Посмотрим сюжет, обсудим. На этом комбинате по лесопереработке из каждого бревна извлекают максимальную пользу, без остатка. Цельная часть древесины режется на доски, а из отходов эта кора и опилки создают новый вид биотоплива – пеллеты. Их стоимость ниже традиционных угля и мазута, а качество даже выше, лучше горят. В итоге это и дополнительный доход для предприятия, и польза для экологии. Считается, что древесный мусор окисляет почву. Поставляется сюда сырье из Белорецкого района сразу из нескольких лесничеств. Специальная установка перемалывает полное дерево. Далее идет измельчение и сушка в специальных барабанах. И до получения вот такой вот первой гранулы весь технологический процесс занимает порядка 40 минут. Такое производство в Белорецком районе появилось 7 лет назад. Оно дало работу 160 местным жителям. Автоматизированные станки стоимостью сотни миллионов рублей позволяют обрабатывать больший объем древесины и использовать ее максимально. Например, за смену здесь изготавливают 15 тонн пеллетов. Биотопливо разлетается, как горячие пирожки, по России и странам СНГ. На самом деле у нас производство практически безотходное. Бревна, которые поступают сюда, сортируются по своим диаметрам, по размерам. Затем подаются в цеха на распиловку под определенный постов. То есть постав рассчитывается таким образом, чтобы как можно меньше ушло на горбыль и на отходы. Ежегодно предприятие наращивает мощности за счет тех соседей, которые уходят с рынка деревообработки. В итоге конкурентов меньше, цена за конечный товар выше. К тому же сейчас белорецкие пеллеты вышли на рынок Европы, и это тоже повлияло на их стоимость. Продукт очень интересный на рынке, очень, так сказать, люди заинтересованы в приобретении этого продукта. Большая часть предприятий сейчас переходит на уже котлы, как бы сказать, твердотопливные, которые топятся именно таким видом топлива. Конечно, мы планируем нарастить производство. А это Уфимский район. На этом предприятии производят срубы для жилых домов и бань. Сырье, то есть бревна, в основном используют из белорецких и бурзянских лесов, потому что горные сосны из этих мест более прочные, и, следовательно, дом простоит дольше. Цены на древесину этим летом взлетели, но спрос на строительство домов из дерева не только не упал, а даже вырос. По моему мнению, это связано с увеличением спроса на экспорт леса в США, Китай, Европу. И в связи с тем, что этот материал в количестве ограничен. Если говорить о уже готовой бане, примерно от 2,5 миллионов. Дома от 4-5 миллионов рублей. Но это все очень индивидуально. То есть сначала мы делаем архитектурный проект, учитываем все пожелания заказчика, а потом уже понимаем, сколько это будет стоить. Ну, собственно, мы переходим к теме экономики леса. Как мы уже рассказали сегодня в нашем выпуске, да, лес при рачительном и грамотном использовании, конечно же, должен приносить доход в разумных пределах. Ильгиз, скажите, пожалуйста, насколько сложно получить разрешение на добычу леса, правильно, или добычу леса, да, и какие обязанности возлагаются на того бизнесмена, который арендует этот участок? Коротко. Ну, в принципе, для этого надо, то есть объем
крупный объем лесосеки, он берется через аукцион, выставляется, формируется, если так, проще говоря. А для нужд населения, это, допустим, сегодня есть электронная очередь, в отдельном взятом лесничестве подается заявление, электронная очередь, и там уже берет... В принципе, заявиться может любой да. желающий, да? Но, правда, на сегодняшний день, к сожалению, вот это объем, опять-таки, древесины для нужд населения, хвойник, все уже хотят вот хвойную древесину, оно не в таком большом объеме, поэтому очередь она достаточно большая. Все-таки, да, конечно же, абсолютно Она большинство из-за этого, желающих да, на такая? хвойную древесину. Да? Так, это взгляд из министерства, понятно, да, сверху. Взгляд от бизнеса, Владимир. Ну, вот смотрите, значит, есть инвестпроекты, которые получают льготы, им выделяют без аукциона определенную расчетную лесосеку. Есть план освоения леса и план восстановления проекта, так называемый. Есть аукционы, есть выделение населению, есть специальные рубки там, и так далее, и так далее. Сейчас любой, в принципе, может написать заявление. Я еще хотел бы обострить внимание. Родившийся, если умеет писать, «хочу лес», и уже встанет в очередь. Другой вопрос, когда мы цифры смотрим, сколько леса выделяется населению, потом мы его переводим в дома, то у нас каждый год появляться должен новый терлян. А этого не происходит. Куда он девается? Эта тема уже другая, это уже не ко мне. Ну вот же говорят, что не хотят другим пользоваться. Выделяется лес, и выделяется и к погорельцам, выделяется лес. Другой вопрос, коммерческая составляющая. В чем вы видите проблему здесь? Просто лес продается. Выделили человека, он его не строит, он его продал. А потом мы бегаем, спрашиваем, где у нас черные лесорубы, откуда они взялись, откуда лес появляется. Сейчас хотелось бы не об этом. Сейчас мы говорим на аукционы. Да, действительно, компания нормально зарекомендовавшая может прийти с аукциона взять лес, купить. Есть аукционы, не открытые на сайте Минлесхоза. Но когда вчера люди занимались телевизорами, торговали, и приходят сегодня покупать этот лес, что с ним они дальше будут делать? Они будут между нами бегать, пытаться нам его перепродать. Вот таких, правда? Таких много существует. Вы знаете, из этого вытекает логичный вопрос. Да? Мы понимаем, что лесоводством должны заниматься профессионалы. Да? Правильно. Означает ли это, что бизнесом лесным тоже должны заниматься профессионалы? Неправильно. Нет? Смотрите, значит, есть, собственно, лес. Его нужно заготовить, потом убраться там. Скворечники построить, водоемы, мелизонные полосы поставить, аншлаги повесить. Дальше муравейники пересадить. Это должен заниматься кто? Профессионал. Это лесники должны. Министерство лесного хозяйства. У них нет людей. Они должны заготовить и мне привезти, продать его. Я им эту услугу оплачу. То есть они должны своей работой, заготовкой и доставкой. А мы должны принять, переработать, получить деньги, опять же, с ними поделиться. Хорошо. Нормальный подход? Ильгиз, а какие обязанности, по мнению Минлесхоза, возлагаются на арендатора? Ну, здесь Владимир Викторович сказал, действительно, по поводу, то есть, кроме вырубки, уход, посадка, высадка, вернее, вот этих саженцев, это есть. Но я бы немножко перевел тему в другое русло. Вот то, что касается сегодня, к сожалению, опять-таки, по законодательству, к сожалению, да? Да, по законодательству наши вот подведомственные учреждения не могут там брать лес и его заготавливать, и, допустим, они бы были рады сегодня. Но закон запрещает нашим предприятиям участвовать в аукционах напрямую. Это проблема сегодня подведомственных учреждений. Да. Нет, другой вопрос. Мы, как арендаторы, мы приходим и говорим, мы вас нанимаем на работу, мы вам даем технику, сделайте эту работу вы. Потому что получается... Это уже какая-то системная, да, проблема. Естественно, можно это все... Система, людей нет у них. И у нас людей проблемы. Вот то, о чем говорил Василий Мартыненко, да, о том, что в его бытность в Бирском лесхозе, лесничестве, да, прошу прощения, было 50 человек, да, а сейчас это сократилось даже не в разы, а на порядок. Тут же про систему говорится. Про систему. Василий Борисович, что вот скажете по поводу этой системы? Кто должен заниматься санитарной очисткой, вот теми мероприятиями, о которых мы сейчас говорим? Заготавливать лес, кто все-таки должен? Это бизнес заготавливать должен или лесничий? Ну, сейчас лесничество не в состоянии это делать, потому что просто нету людей. Объективно не в состоянии. Да. Если взять просто простым языком, они нету и пастухами работают. Они нас шлепают и говорят, вот ты это не доделал, это сделал. У них остались функции только надзирательские фактически, да? Ну, там, контролеров, давайте контролеров. Да. Но там опять-таки здесь немножко поправить надо. Там есть и лесничество, которые надзорные функции там, или контролер, да?
Есть у нас эти лесхозы, там немножко, вот и они разделены. К сожалению, вот эта реформа. Вы знаете, уважаемые гости, да, можно долго делить там полномочия и функции друг друга, но как это сказывается на состоянии лесного хозяйства? Ну, очевидно, что негативно. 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 Однозначно негативно. Самый главный какой? Вот развал лесного хозяйства, который произошел в результате этих реформ, он произошел намного сильнее, чем в сельском хозяйстве. И вот тех денег, которые страна вбухивает сейчас на тушение пожаров, значит, на восстановление дорог в лесах, да, и так далее, на восстановление населенных пунктов, которые сгорели в результате пожаров. Этих денег еще на 100 лет бы хватило той службы, которая была в советское время. Почему-то Белоруссия и Польша не разрушили свою лесную службу. И они живут еще по тем царским устоям фактически, которые были еще в позапрошлом веке внедрены. Насколько, вот, Ильгиз, вы можете подтвердить, либо опровергнуть? Ну, здесь можно соглашаться, но тем не менее мы сегодня работаем в реалиях. Исходим из той реальности, которая Вот есть. именно, Да? они-то не виноваты у них. Вот как есть, так есть. Да? Ну, а что можно вот посмотрите, раньше, вот мы разве слышали про эти лесные пожары? Мы тушили пожары, когда они горели там на нескольких сотках или на гектаре. А сейчас, когда начинают тушить пожар? Когда уже 1000 гектар горит, да? Ну, Но он как же ты его удержишь? труднодоступный. Да при чем здесь труднодоступный? Труднодоступные леса у нас всегда были, вот весь Южный Урал. Но, тем не менее, таких масштабов пожаров раньше не было. Не было, потому что дороги содержались в порядке, не завалены были, да? Потому что лесники были на местах, на своих участках. Авиалесохрана была. Постоянно самолет курсировал, и чуть только заметит дым, сразу сообщение появлялось. Ну, приходится работать в тех условиях, в Владимир которых... Викторович, вот вопрос. Все-таки почему древесина так сильно подорожала этим летом? Ну, смотрите, есть аналитические, так сказать, некие справки. Ну, во-первых, есть такое понятие спроса и предложения. Есть кривая Декарта, абсциссы – это у нас товар, цена. Есть кривые спрос и предложение. И она достаточно эластичная, то есть меняются быстро. Теперь, почему это все поменялось, цена? Мы говорим, что древесина на Чикагской бирже, вот сухой доски простой, да, было, значит, $180 с места, да. Если пересчитать футы их в наши метры кубические, то стало $1000. Если плита ОСБ в Европе стоила $80, сейчас 450. То есть цены диктует Запад? Нет, А разве древесина – это биржевой продукт? Изделия из древесины. Давайте послушаем наших экспертов. В сентябре Башкирию посетил руководитель Федерального агентства лесного хозяйства Иван Советников. Башкирских лесничек за работу похвалил, а в разговоре с редакцией «Честно говоря» высказал свое мнение по поводу высоких цен на древесину. Послушаем его и мнение других экспертов. Во всем мире резко вырос спрос именно на товары сектора «сделай сам». Ремонт, металл, обои и, конечно, древесина. Это первая проблема. Вторая, логические цепочки нарушились. И дальше товар, кто двигается легко, сейчас чуть-чуть затормозились. И во всем мире скупили древесину. Во всем мире фанера, ДСП, обои, металл, везде взлетело, шурупы. Вот. Я не, может, не самый лучший экономист, но считаю, что этот способ все-таки конечный. И, по идее, цена должна чуточку пойти на спад, и мы уже по некоторым секторам рынка видим это. По пиловочнику, там, по фанерам отдельно видим. Вы живете рядом с лесом, но значит, ящик, который вам приедет, или кухня, приедет, скорее всего, из Китая. Хотя, может быть, даже изготовлен из этого леса, потому что сначала лес спиливается на какие-то пиломатериалы, там, на те же доску, на ту же плиту ДСП, потом дальше эта ДСП-плита идет в Китай или в Италию, там все делается мебель, она возвращается обратно. То есть цепочки сейчас стали реально глобальные. Цены начали дорожать уже в этом году, это с зимы. Вначале было небольшое подорожание, потом некоторые позиции начали подорожать в 2 раза. Вот, если даже некоторые покупатели составляли одну смену, то приезжали, у них совершенно другая сумма выходила, что очень сильно сказалось, конечно. Соответственно, дорожает лес, дорожает сопутствующие товары, во время стройки. Когда вот это космическое подорожание было, все были в шоке, потому что вот у меня знакомые хотели приобрести межкомнатные двери, приходили, рассчитывали на одну цену, массив. В итоге пришлось брать более бюджетные из МДФ обыкновенные двери.
Я думаю, что здесь вот эта проблема лежит в плоскости экономических отношений, инфляционных процессов, которые происходят вот в экономике. Безусловно, я не открою секрет, и это очевидно, что увеличение цен на энергоносители в разном виде тянет за собой, так сказать, увеличение затрат. Понятно, что любой предприниматель, будь то частный предприниматель, будь то хорошая мощная корпорация, они эти затраты начинают переносить в цену товара, в данном случае в цену пиломатериала. Конечно же, лес не стал дороже в том его плане, в котором он, так сказать, присутствует на наших горах и на наших, так сказать, территориях. Владимир, да, ну вот, собственно, мы продолжаем ту тему, которую мы уже начали в нашем выпуске, стоимость древесины. Да, почему она так сильно Тема была подорожала? в топе обсуждения вот в этом летнем сезоне. Вот вы согласны с экспертами, которых мы сейчас услышим? Нет, не согласен. Я просто владею аналитикой, которая говорит, что есть, ну, скажем, многофакторная модель, в которой присутствует первый фактор – это внешние рынки, цены. Почему подскочили цены? 18-19 год в Европе сухой, теплый. Жучок-караед поел, срочно попилили, древесину отправили в Америку. В Америке пандемия, локдаун, спрос на дома прекратился. В Китае прекратился. У нас то же самое. Мебельщики все встали. Продукция никому не нужна. Теперь мы говорим, если... Принципиальный вопрос, который интересует на самом деле всех. Да или нет? Мировые цены повлияли на то, что у нас резко выросла древесина? Или все-таки это внутренний факт? Мировой даже спрос. Простой пример. У меня есть статистика, когда наши губернии, наши регионы лесные увеличили всего на 5% экспорт. На 5%. А внутри рынка продается... А внутри нету продукции нашей. А теперь мы говорим, Германия в 5 раз увеличила экспорт значит, в Штаты. А теперь мы 5% туда, все же говорят, наш лес перепродали. В этом виноваты внешние рынки, да? Нет. Нет, не внешние. Это внутренние проблемы. Внешний один фактор. Второй фактор, мы говорим о том, что этот некий локдаун. И третий фактор, который говорит о том, что у нас некому его лес заготавливать, поэтому заготовители, у кого есть лес, начали поднимать цены. Понятно, спасибо. Ссылаясь на внешние факторы. Ну, есть причина. Ильгиз, а вот ваше мнение, да, вот по этому вопросу? Коротко. Ну, в принципе, я согласен с Владимиром вот на эту тему. Просто у нас оснований по поводу повышения цен, если взять нормативную документацию, нет по линии Минлесхоза. Аренду на делянке вы не повышали? Нет. У них есть, у министерства есть определенный процент каждый год повышать, но это мизерный. Сейчас примерно лес стоит 100 рублей. Точнее, 3,8%. Хорошо. Как вы считаете, да? Продается как вы считаете, по 8 тысяч. Цены на древесину, они вернутся на прежний уровень? Или они уже стабилизировались, но на прежний не вернутся. 10-15% я даю прогноз. Завершая нашу программу. Завершая наш разговор, да. Все-таки вот, Василий, как вы считаете, свет в конце тоннеля под названием лесное хозяйство есть, вот коротко? Вот вы вспоминаете советскую систему, сейчас другая система. Это лежит, я считаю, в плоскости законодательства. То есть надо менять на законодательном уровне, на федеральном? Да. Пока такая система будет, которая привела эту реформу, ничего хорошего у нас не будет. И все будут испытывать проблемы, да? Да, Владимир, все. вы как считаете, можно поменять законодательство? Сейчас, и нужно смотрите, ли? Проблема в другом. У нас расчетная лесотека очень плохая. Я просто порекомендовал бизнесу направление, куда идти и получать 100% прибыль. Все, спасибо большое. Мы уже завершаем наш разговор. Вам, уважаемые гости, большое спасибо за то, что пришли, за предметный, конструктивный, главное, честный разговор. Мы подробно прошли сегодня по тропам, рощам и делянкам лесного хозяйства Башкирии. Насколько успели в отведенное эфирное время, явно не успеваем. Надо еще 2 программы провести. Закончу фразой, которая кому-то может показаться прописной истиной, но тем не менее многие в жизни ее не придерживаются. Лесом должны заниматься профессионалы, но беречь его нужно нам всем вместе, потому что все это наше общее богатство. До свидания, берегите природу, лес, себя и своих близких. Смотрите, честно говоря, на канале БСТ и во всех соцсетях страны.